Всем привет! Новый объект. Ну, мы точно такое же делали уже. Тут плитка точно такая же будет. Тут инсталляция, ванна, умывальник здесь. Полотенчик переносится на эту стену. Плитка, ванна, смеси. Ну, тут ламинат, обои уже привезли. Быстро надо сделать. Ну что ж, будем работать. Продолжаем. Канализацию, водопровод сделали. Пол положили. Сегодня будем инсталляцию поставим, карабас еще, ванну поставим. И тут тоже водопровод распаяли. Продолжаем наш объект. Такие вот города. Ванну поставили. Тяжелили ее, чтобы стало хорошо. Сегодня будем плиточку делать. Должны сегодня полностью раскатать. Смотрим. Итак, наш объект уже почти готов. Санузел. Плитку сделали. Все подсохло. Сегодня будем затирать, устанавливать все. Инсталляцию, умывальник. Зеркало. Вот тут еще надо будет сделать фартук. Сегодня. Должны сегодня закончить. Стараемся. Ну вот, в принципе, и все, закончили. Такой вот санузел у нас получился. Все встало на свои места. Зеркало с подсветочкой, и потом инсталляция. Тропический душ.